Всіх як насілих бившим людям. І третя категорія та був просій контроляційний еліт. Тобто, туди можна було записати кого угодно. Все було вирішено заздалегідь у якій області Радянського Союзу скільки людей потрібно заарештувати і до якої міри покарання приговорити. Коли маховик репресій буде запущено, робітники НКВС на місцях самі вимагатимуть збільшення лімітів на арешти. Донецкой области нужно было арестовать 4 тысячи человек. Ну, я имею в виду Донецкую область по тем границам. Она включала современную Луганскую область. Из 4000 тысяч тысяч человек расстрелять и 3000 тысячи э, осудить в несудебном порядке, то есть так называемыми тройками, 10 годам лагерей. 25 июля 1937 года принимается решение Политбюро за подписью Сталина о начале немецкой операции и соответствующий приказ НКВД номер 00439. Я еще раз говорю, 25 июля, за 5 дней до начала кулацкой операции. В общем, там речь шла о как будто бы немецких шпионах и так далее. Что, ну, по тем временам это было достаточно, так сказать, нормально. Но 30 июля 1937 года Выходит оперативный приказ номер 00485 по начале польской операции НКВД. Причем вот эта операция польская по приказу 00485, она была очень тщательно разработана. Там, кроме приказа НКВД, было еще закрытое письмо. Вот так называемой польской организации войсковой, ПОВ. А там было детально расписано, сколько, где, каких поляков живет, как они... Атносик совєтської власти. Многие були руководителями. Ну, допустим, Донецької області войск НКВД був поляк, прокурор області теж був поляк. Ну і так далі. Їх було достатньо в святковим союзі. За переважною більшістю заарештованих чорні воронки, так називали автомобілі, які везли людей в безвість, приїздили вночі, щоб застати, як кажуть, несподівано для багатьох. Психічна напруга викликана очікуванням арешту. Як парадоксально, была страшнейшая самого факту аресту. И люди расслаблявалосье только перед раном, чтобы потом шакаты наступной ночи гучных у в убеде. Мы должны понять, еще кто судил этих людей. дело в том, что кроме обычных легитимных, так сказать, судов, а это были областные суды прежде всего, так потом это было, хотя и ну такой малоизвестный орган, но потом он себе, так сказать, показал, это была военная коллегия Верховного Суда. Так. Но она судила, как правило, это людей, которые были на руководящих должностях, или в партии, или в хозяйственных органах. Было еще значит, внесудебные органы. Во-первых, это были тройки, созданные по приказу 2047. В каждой области были созданы, состояли они из трех человек. Первый это был начальник НКВД второй был прокурор области, и третий человек это был первый старь обкома партии. Еще были такие внесудебные органы, как особое совещание НКВД СССР, то есть верхушка НКВД, нарком внутренних дел СССР. И там представители или отдела, или его заместители тоже выносили приговоры. Но они в основном занимались женщинами, Арестованими, от ті, які йшли як члени сім'ї змінників в родини, і вони також займалися вопросами, зв'язаними з іноземцями, які не имели советського гражданства. Факти масштаби масових репресій замовчувалися в Радянському Союзі до часів перебудови. Після неї, в різні роки, називалися різні цифри кількості постраждалих. Більш того, є чимало випадків, коли ці дані значно штучно збільшувалися або зменшувалися. В 1937 году была проведена всесоюзная перепись населения. По этой переписи в Советском Союзе проживало 162 миллиона 39 тысяч 470 человек. В Украине 28 миллионов 387 тысяч 609 человек. То есть в Украине украинское население составляло примерно 17,5% от населения Советского Союза. Период большой чистки. Как потом было подсчитано специальной комиссией по поручению Хрущева, комиссия руководил председатель ВЦСПС, то есть Всесоюзного Центрального Совета профессиональных союзов Шверник. по этим данным в Советском Союзе были арестованы 1 миллион 372 тысячи 392 человека. Иначе говоря, если перевести, вот, сопоставить цифрами, которые я назвал, численность населения, то... Это примерно 0,85% было. Из этого количества по Советскому Союзу были расстреляны 681 692 человека, то есть примерно половина 50% из арестованных по Советскому Союзу. Если мы возьмем данные по Украине, эти данные подсчитаны мной по достоверным. Материалом архива, Центрального архива СБУ сегодня они приводятся во всех учебниках для высшей школы. То есть они проверены неоднократно. В Украине в 1937-1938 годах было всего арестовано 265 669 человек. Иначе говоря, это примерно 20% от количества арестов по Советскому Союзу. Каждый пятый арестованный был с Украины. Різні підрозділи органів НКВС затіяли тоді, так би мовити, соціалістичне змагання за кількістю заарештованих, і, як ми вже казали, самі просили збільшити ліміти. Втім, така старанність не вберегла їх. Дуже скоро молох став збирати свої жертви і серед вчорашніх катів. І Їх судили ті, кого теж засудять і розстріляють через деякий час. Процес набирав обертів. Украина тонула в бездонный великого террора. 17 ноября этого года как раз 75 лет завершения массовых репрессий. С чем это было связано? Это было связано с тем, что в этот день вышло постановление Совета Народных Комиссаров, Причем на первом месте Совет Народных Комиссаров, во главе с Молотовым он подписывал, и ЦК ВКПБ подписал. Секретарь ЦК Сталин. Она называлась «О прокурорском надзоре». Вроде бы название такое нейтральное. На самом деле там речь о том, что органы… Вначале давалось должное, что да, почистили страну, многих убрали, но потом говорилось «но». Начинались такие вещи, что судили незаконными органами, судили ни за что и про что, и в конце концов прокуратуре ставилась задача провести проверку деятельности органов НКВД. После цього, якщо взять, посмотреть статистику, репресії практически сошли на нет. В межах колишнього Радянського Союзу на сьогодні відомо всього кілька місць поховання жертв тоталітарних репресій у Москві, Санкт-Петербурзі, Вінниці, селищі Биковня в межі Києва та Рученківське поле в Донецьку. На останньому, влітку 1989 року, розпочалися розкопки. Які проводили представники разных неформальных организаций и студенты исторического факультета Донецкого тогда ще державного университета под керівництвом выкладачив. Опыт не позволял все это воспринять, может быть, так спокойно и взвешенно, какое это было происходило бы сейчас. Вот то, что мы там увидели, а это была первая могила, которая была раскопана, коллективная могила, это длинный ров. В котором уже дошли до того слоя, где находились останки людей. И вот дальше нужно было работать аккуратненько, с помощью ножа, с помощью кисточки, убирать всю лишнюю землю для того, чтобы открыть само это захоронение. Вот то, что мы увидели, это действительно впечатляло, это было страшно, это было понятно, как это происходило, потому что тела лежали неровно, неаккуратно разложены, тела лежали в перемешку. С тысяч жертв, похованных на Ручшенгивском поле, видомо одна єдине ім'я. имя. Яке залишилася на дарованому портсигарі. Місця поховання, страчених в 1937-38 роках в Маріуполі і Артемівську, і до сьогодні залишаються невідомі. Я от був на конференції в Києві проводилася шестая конференція по сталінізму. Учасники були 17 країн. Там було персональне приглашення. І зараз многі склоняються тому, що, в общем. вот эти репрессии, это не просто, так сказать, попытка запугать кого-то, население вообще, а это было так своеобразная социальная инженерия, то есть способы, методы построения социализма. То есть так она была заложена. И сегодня уже не говорят, допустим, вот среди ученых, там типа такой командная система, там тоталитаризм, называют это все Совєтський комунізм наслідки голодомору і великого терору знекровили країну, Осиротіли і були розкидані по дитячих будинках сотні тисяч дітей, значна частина з яких в силу віку не зможе потім пригадати, з якої родини походить. До початку Великої вітчизняної війни залишалося два з половиною роки.